Нефть снижается уже 7 недель кряду. Со слов министра топлива ОАЭ Сухаила Эль-Мажуи, нефтяной рынок перенасыщен, что связано с ростом запасов в Америке. Отдельные страны ОПЕК, включая Саудовскую Аравию и Ирак, сопротивляются призывам к ограничению добычи и вместо этого уменьшают экспортные цены для Америки, где запасы топлива достигли свыше 30-летнего максимума. Новое заседание ОПЕК пройдет 27 ноября в городе Вене. С технической точки зрения сейчас большой поддержкой является область 78. Ее преодоление явно усилит медвежий тренд по нефти. Сопротивление располагается у 89, дальше на 82,8. Евро по результатам недели укрепился, доллар отступил против евровалюты в связи с тем, что управляющий ФРБ Нью-Йорка Уильям Дадли сказал о том, что преждевременный рост ставок несет высокие риски для экономики, чем коль бы регулятор с этим вопросом все же повременил. И все же единая валюта продолжает продаваться в ограниченном коридоре. С технической точки зрения евро-доллар восстановился к ступени 1,2550, дальше сопротивление у 1,2640, промежуточная поддержка у 1,2420, ниже в районе минимумов 6 ноября у 1,2360. Иена закончила с потерями 4 недели к ряду. На протяжении данного периода иена стала дешевле на 8%, что было наиболее значимым показателем в числе главных валют из-за спекуляций в отношении самой возможности объявления новых выборов в парламент, отсрочки роста налога с продаж. С технической точки зрения доллар-иена обновил 7-летние максимумы у 116,6, откатил слегка. Сопротивление быкам оказано может быть на подходе у 117, ближайшая поддержка у 115,3, ниже у 115, 114,8. Стерлинг остается под давлением после публикации инфляционного отчета Банка Англии и комментариев главы Банка Англии Карни. Они были расценены рынком как очень мягкие. С технической точки зрения фунт-доллар пробил ступень в 1,57, протестировал 1,56. На данный момент курс старается восстановиться, сопротивление 1,57, выше в области 1,5780, дальше 1,5830, поддержка 1,55. Золото после 4 дней консолидации в узком диапазоне в пятницу явно стало дороже. С технической точки зрения золото протестировало поддержку у 1131, потом откатило наверх. Теперь главное сопротивление область 1221. Ее прохождение усилит настроение на покупку драгоценного металла, преодоление вышеуказанной поддержки усилит продажи золота.